И в состоянии 16. ли вы играть четвертый? Состояние сейчас был такой провальный. Депрессия. Еле-еле выбрался. Депрессия. Нет, наверное, как раз тут на грани, после усталости, на грани усталости и второго дыхания Тяжело очень. И слабые соперники были, но очень тяжело играли. Ну все, все водилось из рук. Еле вы уже на зубах впечатлил. Скажите, Бел как э, теннисист более или менее опытный? Я имею в виду более потому, что вы играете часто, но. Менее потому, что вы редко участвуете в турнирах большого шлема, такие как наш. Но вы все равно должны ответить на этот вопрос быстро, без тени сомнения. Что вы считаете самым важным аргументом вашей победы? Какой у вас самый главный э, орудийный такой зал? Это то, что у меня, то, это то, что у меня напарник женщина, поэтому самый главный А что вы считаете наиболее слабым звеном вашей игре? В вашем арсенале техники? Техники удар слева раз, во-вторых, неустойчивая психика. нас могут услышать да. ваши противники. <laughs> неустойчивая психика, злюсь. Очень. Первая подача сейчас практически не было первой подачи, надо собраться, заставить себя. Вот. Ну и, наверное, самое слабое, это то, что я все-таки, остались дилетантские привычки. Забывать смотреть на меня, смотреть на соперника, когда бьешь и так далее, от них очень трудно избавиться. Я знаю, что вы настоящий фанат тенниса и знаю, что ваш сын играл в теннис. Сейчас Каково его отношение к теннису? А каково его отношение к теннису? Его, его зовут Антон. Да, Антон. Его. В прошлом году он сыграл где-то 2-3 раза матч. Но, к сожалению, расстался с теннисом, наверное, всегда, потому что, играя более-менее сильными соперниками, сейчас он просто неинтересно играет на нашем уровне. Хотя многие бывшие теннисисты играют, но вот у него почему-то другие увлечения, другие... Как я понимаю, вы ждете, когда он наконец приблизится, вернее, вы приблизитесь к его уровню, и тогда это будет хороший спаринг партнер ну, для вас. Ну, если он поиграет неделю, я, может быть, на равно буду с ним играть. А если в неделю не поиграет, то у него выиграю сейчас. Сегодня вечером мы будем называть имена победителей. Как вы думаете, вы будете среди этих победителей? Вы не, не будем своих? загадывать. Мы верим в своих силах, но загадывать не будем. Правильно. Я пожелаю вам удачи в этом турнире и в следующих, и почаще бывать в спасибо, нашем клубе, спасибо. не только на этих турнирах. Спасибо. Спасибо вам.